это все-таки очень далеко, там и перелет далекий, и по морю долго идти, и был какой-то, ну, наверное, 1400. Итак, внимание, вопрос. На вашей карте путешествий почти не осталось свободного места. За 60 лет таков ваш туристический стаж эти площади. Цифра 1. Это какой-то речной вокзал. Какой? Ну, может быть, Сочи. Вторая картинка. Ага. Я не знаю. Третий тоже не знаю. Давайте четвертый пробуем. Это Питер, по-моему. Это Козел Минин и Прутков, как говорится. По-моему, это вот Нижний Новгород. Дальше шестой. Тоже известная скульптура. Нет, ничего не знаю. Давайте пропускаем. Седьмой. Самая большая башня Ленина. Вот в Бурятии, где сейчас вот столетие проходит. Ага. Огромная, больше ничего, постамент и огромная голова Ленина. И последняя, восьмая. Да, знаю. Ну хорошо, я принимаю ваш ответ. Честно вам скажу, Аркадий Яковлевич, в пух и перья проигрались. Сегодня у нас в гостях ваша подруга, певица Екатерина Семенова. Давайте ее поздравим. И она тоже много путешествовала. Да. Кстати, рада тебя видеть, дорогая. Привет, дорогая. Вообще, Аркадий Яковлевич обожает путешествия морские на лайнерах, да. А тебе, Кать, как нравятся такие? Какой вид отдыха? Мы неоднократно вместе это проделывали. Бригадка, да. Было время, когда просто вот несколько лет подряд, 3-4 раза в год мы ходили в круизы. Там поешь 3-4 раза от силы. То есть первый концерт общий, последний. Один сольник, один общий. Ну, если просили там для экипажа. Я помню, мы попали в качку, все говорят, этого не может быть. Но это было 12 баллов на Астре. Помните, маленький... 12 баллов? 12. Меня раньше укачивал даже в трамвае. Ну и как, вот такая качка, да? Я одна ходила по канатам, вот так вот по кораблю, потому что были канаты, чтобы люди не упали. Все лежали, умирали. Я ходила в столовую на завтрак, на обед. И... То есть это нормально? Почему-то да. Мне даже официанты, такие фиолетовые, они сидели по стенам, ну, мокрой скатерти, чтобы ничего не скатывалось, да? Вот. И один мне как-то сказал, откуда же у тебя столько здоровья? Аркадий Яковлевич, 12 баллов качка, а вы как все это Нет, я переносили? в это не был 12. Я Не было, это вот не надо было, да. Я переносил 9. И я тоже, вот как и Катя, крепыш, я спокойно. 42 года назад меня забрали у нашей матери и отдали другим родителям. Так что мы с тобой близнецы-братья. Знакомимся? Я в том-то и дело, что в машину садился мой брат-близнец, а не я, это он погиб. Используем ситуацию как прикрытие. Это приказ. Ирина Бегова. Очень изменился за последнее время. Александр Устюгов. Я всегда просто скрывался. Я должен сказать им правду. Ты кто такой? Слушай, я уж сам запутался, кто я. Но одно я знаю точно, я тот, кто тебя сейчас наваляет. Близнец. Завтра в 20:20 на НТВ. Пазл. Премьера. С понедельника в 20:00 на НТВ. Беспокоит живот? Прими омепразол Примилом. Вы креативите вам. Мы доверяем Примилам. Мы выбираем Примилам. Вот бы сейчас KFC за твои пункты. Когда увидите распродажу товаров Икеа на Яндекс.Маркете, покупайте стол Икеа аккаунт всего за 1999 рублей. Мегасила активирована. Хватит уже бегать за выгодным тарифом. Мегасилы сделают выгоднее.
сумму от 300 рублей регистрируйте чеки и выигрывайте годовой запас любимых продуктов и автомобиль. Что заметил? Что это? Научиться читать сроки годности и принять энтерумин. Вот это корпоратив. Вот это энтерумин. Дисциплинированный пациент. Вот сурового центрального. Надо должно проходить, у меня написано целая страница. Вот я, тебя, ты, меня, значит. А я смотрю, Михайлов так подошел, посмотрел на Наташу. И все, и надо полстраницы сам вычеркивает. Сам что, ты же написал. Я говорю, посмотри, как здесь тут слова. И она наоборот ему улыбнулась, положила руку на его руку или на плечо. Я еще полстраницы вычеркиваю, потому что ничего не надо. А вот эта фраза Путина, как чана про яичницу. Ты тоже это знаешь. Другой пример, когда в той же картине Фрунзик возвращает жену, Лена Дропека говорит, как же я умею готовить яичницу. И у меня было написано, утром яичница, днем яичница, или вечером яичница, точка. А Фрунзик от себя вдруг, утром яичница, днем яичница, вечером яичница, а ночью омлет. И это так же там зааплодировали просто люди на площадке. Ну, то есть это его была. Конечно, поэтому никогда нельзя вот так вот схоластически тупо держаться за какие-то... Дима, а что для тебя верх популярности? Ты знаешь, для меня очень показательна в этом случае история с Чарли Чаплином. Когда
участвовал в конкурсе двойников вчера вечером, да? И сам занял лишь третье место. То есть ты хочешь, чтобы когда-то провели конкурс двойников типа Полшина, и ты тоже занял третье место? Ну, конечно. Конечно же, мне работает. Вообще-то нет. Чем больше популярность, тем больше работы. Вообще-то, чем больше... Ребята, я хочу, чтобы у каждого из вас зажглась своя